Факты о ястребах, которые действительно удивляют. Ястребы могут видеть ультрафиолетовое излучение, что позволяет им находить жертву гораздо быстрее и проще, чем все остальные птицы. Некоторые виды ястребов могут вместо постройки нового гнезда воспользоваться старым и переработать его для своих нужд и удобства. Также ястребы могут охлаждать в жару путем раскрытия своих крыльев, что особенно важно при охоте. А больше о животных можно узнать в моем телеграм-канале. Ссылка в описании и комментариях.